Так, клипак, да? Не кашляй! Даже, например, вот то, что ты просто упоминаешь Ашку в треке, это уже, допустим, для меня отвратительно. Yeah. Кирилл, что с твоим голосом? Курил, я реально поздоровался. Курил, на жестком режиме, как живой не пойму. Позавтракал дымом, после им пердану. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй, чтобы взрыв. Сука, я до сих пор сижу и думаю, насколько же слабый припев, это просто пиздец. Ну, сука, я вот второй раз слушаю и понимаю, ну ёбаный в рот, ну припев супер слабый. Даже как рофл супер слабый. Куплеты, вот я реально, я жду просто куплеты. Куплеты намного круче звучат. Чтобы тебя взрывало башню. Я выхожу из тумана, да нет, не пьяный. 10-й Акуэлла под кольца, на кольца 3-5. Они, кстати, подрезали, по-моему, начало, если мне память не изменяет. Там вначале вот девушка вот пела, мне очень понравился ее парт вот здесь, ее просто вырезали. От моей тяги не сойти с ума. Я уже поняла. Чувак, с тобой все в порядке, в баке не жижа. Да, и Мелшу рано поставили. Типа, чтобы динамику вытащить? Слизь, пока ты курил пятку, я уже курил кис. Из винограда с пиноколадой, фарширована манго. Мечтаешь о кореянке, я хочу себе кальянку. Выпускаешь медузу, но не матранка, малыш. Зовешь себя французом, потому что паришь. Или паришь громко на пати, или тихонечко в патио. Ты сел деда, я, кстати, твоего батю. Кури, не кашляй. Блять, у нее другой парт был пиздатый, сука. У нее другой парт был пиздатый, сейчас я даже найду его. Не кашляй. Его вырезали, блять, вы реально рофлите? Или что? Ну да, они подрезали очень сильно. А где музыка? В другой руке вейп, лютый зомбой, ему нахер айкос и глоб, воняют бомжами. Кури, не Нет. Ну чё за Или куришь за Во. чтобы взрывал башню. Чтобы Нет. покупаю сишки или папиросы. Во. Если на кассе спросят возраст, говорю, я взрослый. Куришь за гаражами, в туалете не забудь. Минздрав предупреждает, цели нет, есть только пу-пу-пу-пу-пу. Без дрипки и меха тебе делать нехер. Охуенный просто парт, ну блять, почему ей вырезали его? Он просто охуенный. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй, чтобы взрывал башню. Чтобы тебя взрывало башню. Ну хз прям. Клип динамичный, песню подрезали, шо пиздец. Зато она звучит не так скучно, как до этого. Ну, окей. Так, подожди, где это? Блять, радио, сука, выйди! Моя волна. О, поехали. Громко. Тише сделайся, сука. Опа, нормально. Так, что там еще скидывали? Мемы из ТикТока? А это нормальная тема вообще? Где Тоха вы видели? Где Тоху? Где увидели Тоху? Где Тоха? В конце был Тоха? Даже, Мне, я, сука, Где, блядь? Крю? Ты 2х2 Дрейк? Аратосик? А чего они делали? А, может они снимали? Поняли? Они, может быть, снимали. Раньше? мамаш. Да, походу, они просто снимали. Ладно, мне в